порядка. Для начала, чтобы не было. Такая вот, пожалуйста, судебный исполнитель. Судебный исполнитель. Происходит противоправное. Примите соответствующие... Какие противоправные действия? Я же вас не приглашаю не. в Ленинский райотдел писать заявление. Вот, и, я это, не это, имею права это, забрать это, судебного исполнителя. Как вам еще раз повторить? Не, не, не имею. Он проводит выканавчик и... Да. Да. Вот у меня пакет документов. Покажите. Решение

все, раз... Пройдите, пожалуйста, пожалуйста, сторону. Вот документы есть. Покажите. Ну тогда документы. Покажите мне а Покажите мне документы. Покажите мне Покажите мне документы. Покажите мне документы. Покажите мне Покажите мне

Да что вы лезете сюда? Да Продолжай. Что продолжаете? Что вы делаете? Что вы делаете против кого вы привлечены? Там кого? будем говорить. Не надо этот цирк. Не надо вот этот цирк устраивать. Зачем вы просто а, не вешаем? Так что вы Так прекратите это действие, Вот мы сейчас будем смотреть. Прекратите. Прекратите. Конечно. Прекратите все. Что вы делаете? Там и мужик, что вы делаете, а? Я... Какое решение? Давайте посмотрим! смотрит? Покажите. На Надиму. Покажи, покажи решение съесть. Покажите решение. Здесь был другой Покажите Будем разговаривать. Я не провожу действия. Если у меня есть понятие, кого операторы проводят действия. Покажите ему документы. Ему документы, покажите. Ему документы. Не надо Я хочу у вас пройти. Я хочу пройти. успокойтесь, пожалуйста. Я успокойтесь, пожалуйста. Что вы делаете? Зачем она работниками ведет? Так не надо делать. Я говорю, документы, блядь. Подождите, я вам говорю. Подождите. Стой, Подождите как нету песочек? Вот судебный исполнитель, покажите ему документы. Плюс. Что вот. а, а, а не решение а а я... а а а а Покажите не ему не документы. Динам. Я вас я прошу, покажите документы. Судебный исполнитель примет решение.